Ремонт фасада почти завершен. Осталось только обшить цоколи. На стенах утеплитель. Он сделан из современного материала. Зимой будет сохранять тепло, летом охлаждать здание. Оформление выбирали вместе с воспитателями и родителями. Все сошлись в одном. Оно должно соответствовать названию детского сада. Отсюда и 7 цветов радуги. У нас 8 входных групп. Тоже будут интересные, с коваными узорами, замененные лестницы противопожарные, полностью старые были демонтированы, установили новые. Также проводится замена сигнализации, планируется видеонаблюдение установить. Уже полностью заменены системы канализации, холодного и горячего водоснабжения, отопления. Причем подачу тепла можно регулировать. Обновили электрические сети, установили энергосберегающие светильники. А в группах, находящихся на первом этаже, все готово к установке теплого пола. До этого по муниципальной программе «Подарим тепло и уют малышам» был сделан ремонт оконных блоков, ремонт кровли. Ремонт освещения был сделан и асфальтовое покрытие. Помещение детского сада привели в порядок в соответствии с необходимыми нормами и требованиями. Сделали перепланировку. В ванных комнатах и старших группах планируется установить кабинки, новые унитазы и умывальники. На первом этаже появится отдельный санузел для детей с ограниченными возможностями. Появится еще 2 логопедических кабинета, ведь детский сад предназначен в основном для детей, у которых нарушена речь. Средства на капремонт, порядка 2 миллионов рублей, выделены из муниципального бюджета. Открытие запланировано на конец августа. Ольга Морская, Ольга Степанова, Юлия Ершова. Новости Татарстана. Стал очевидцем события и хочет, чтобы о нем узнали? Присылай фото и видео, а также вступай в нашу группу ВКонтакте «Мобильный репортер 24».